Когда будут какие-то действия, когда будут направлены люди сюда разгребать весь этот мусор, оттачивать воду. Диваны, какие-то шкафы, пледы, техника какая-то бытовая, телевизоры. Уехал на работу, куда его пригласили, в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко. Все, к чему прикоснулась эта цивилизация варваров, не грязнуль, разложенцев превратилась в дикое поле. Поэтому кому мы желаем победу? Ирану мы желаем, конечно же, победу. Мы с нашими иранскими, ну, не братьями, конечно, но соратниками от слова «Единая рать». Жіночка, це мати окупанта, учасника так званої спеціальної воєнної операції, яка мешкає у крихітному будинку без газу та води, і ось її зняли з черги на житло після звернення до Путіна. Ну тут надія тільки як то кажуть, на гробові. Я валова Тетяна Віктором. проживаю в город Краснослободськ, Волгоградська область, средні автобінський район. З 2003 року я стою налучення жилищних условий. Я мать пітерих дітей. Дети уже выросли пока это время идет, с 2003 года. Один из сыновей, у меня участник СВО. Проживаем мы в доме э, без удобств. Жилая площадь, э, жилая площадь 23 квадратных метра, общая 42. У нас нету ни газа, ни воды, нету водопровода центрального. Вот печку мы топим дровами. И неоднократно я обращалась в прокуратуру строительный комитет Волгоградской области. Везде получают писки. Вот переписка многолетняя. Когда я получаю отписки, потом иду к юристам. Юристы мне говорят, что над вами просто издеваются. Неужели вы не видите? Сложилась неразрешимая ситуация. Я была вынуждена от отчаяния обратиться на прямую линию президента. После прямой линии я узнаю, что местные чиновники меня с очереди сняли. Я... Винужна обратиться к Олександру Бастрикіну лічно. Повільно ситуацію. Винужна обратися до чтобы щоб в ситуацію і как то допомогли нам. Благодарю за внимание. А ще на ну, Росії запропонували опалювати будинки теплом крематорів. Такий спосіб опалення запропонував чиновник із російського ніжньовартовська Олег Папєнка. Той обіймає посаду керівника управління природокористування та екології міста. Чиновник додав, що такий спосіб попалення досить екологічний та економічний, і пропустив, що знайдуться ті, хто висловиться проти і назвуть таку пропозицію цинічним. Тому одразу відповів: збереження теплової енергії не цинічно за жодних обставин. Многії крематорія це велика втрата тепла. Процесс сжигания, обработки. В Европе уже давно используется это тепло, соответственно, для отопления прилегающей территории, вспомогательных помещений и прочее, Понимаем, что это новое кладбище, соответственно, АБК, склады, персонал. Крематорий может быть задействован, в том числе если по проекту предусмотреть, чтобы это тепло не терять, а на некий рециклинг и на отопление необходимо помещений. В том числе дополнительно. Ну и это считается экологичным, то есть когда мы лишнее количество яйцо дываем, не выбрасываем и, соответственно, не ведем Дополнительное отопление не расходуем там, тот же газ или и электроэнергию, еще на дополнительный обогрев вспомогательных помещений. А, может быть, э, ну, кто-то говорит, что это может цинично, но с другой стороны, сохранение тепловой энергии, оно не цинично ни при каких обстоятельствах, как бы, экологичность этих процессов. А це ось збідкуються росіяни, яких затопило ще 6 квітня. І ось за 10 днів води так і не стало менше. І місцеві бояться, що про них просто забули, бо не можуть отримати жодної відповіді на їх прохання відкачати воду. Також у людей виникли питання щодо виплат. Вони просять, щоб влада розвіяла різні чутки та роз'яснила їм їхні права. Нахожусь на вулиці Пугачове. 15 апреля 2024 год. Вода стоит на сегодняшний момент вот в таком состоянии. Ушла буквально сантиметров на 10. Прорыв дамбы по степан Разины ничего не дал, никакого результата. Помогите нам, пожалуйста, обратите на нас внимание. Сделайте что-нибудь, чтобы у нас хотя бы был доступ к своим домам. Вся улица Пугачева, Степана Разина. Мы все здесь собрались на улице Пугачева от 15-го дома и до самого конца. Хотели привлечь нашу общественность, посмотреть в каком состоянии находятся наши дома, наши улицы, сколько здесь мусора. Мы приезжаем уже не первый день и не видим результата. Вода как стояла на одном уровне, она так и стоит. К дому подойти вообще невозможно. Про комиссию мы вообще молчим. Когда будут какие-то действия? Когда будут направлены люди сюда разгребать весь этот мусор, оттачивать воду, прорывать дамбу. Я не знаю, какие действия еще должны здесь произойти, но нам нужен подход к нашим домам. Спасти хоть последнее имущество, какое у нас вами осталось. еще. То есть вода, получается, стоит, да, не уходит, и дома продолжают гнить. Конечно, она в воде все заходит. У нас получается животных, болото. Скажите, болото. там наверняка животные есть же. Оренбуржці вирішили, що мають право записувати відосіки. Щось просити. Ото халопи, розійшлись. і в це неможливо повірити. Росіяни почали викидати телевізори. А що сталося? Набридло слухати пропагандистів. А ні, здалося. Просто в когось затопило будинки. Через їх лучшу власть на світі. Находимося в посолці Майка на вулиці Біломорській. Люди заходять в свої дома, и начинают потихоньку разгребать то, что у них натворил паузы. Видно, как около многих домов горы мусора, то есть выброшенной техники, мебели. Вот здесь вот свалка находится, и вот здесь вот тоже прекрасно видно, какое количество мебели пришло в негодность. Диваны, какие-то шкафы, Ліді, техніка бытовая, телевізори, все это валяється, все це вже повністю прийшло в негодность. Ось, до речі, мер затопленого російського орська. І той спробував виправдати свого сина, який живе в Дубаї. За версією Васілія Казупіці, мешканцям Затопленогорська, не так вже й погано. Інша справа його син, який живе у спекотному Дубаї, купує квартири там за 33 мільйони ще й працює. Ой, бідолаха просто. Я горжусь, що мої діти всього добиваються самі. Мій син закінчив вище учебне заведення з атлія. По спеціальності інженер геолог Очень около 10 лет работал на Сахалине в тяжелейших условиях. А сейчас с семьей уехал на работу, куда его пригласили в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат. И он сейчас там работает. Я горжусь тем, что мои дети всего добиваются сами. И я этого, кстати, ни от кого не скрывал. А моя жена... всегда со і и вместе со мною переживають ці трудные времена. І тільки погляньте, що тепер коїться у Дубай. Там просто плавають вже літаки через сильну зливу і ураган, авіарейси скасовані, а місцевих жителів просять залишатися вдома. Як бачите, куди ступає нога русского, там чекай біди. А тим часом кремлівські пропагандисти вийшли на новий рівень звинувачень. Виявляється, якби захід захотів, то жодних бойових дій з боку Москви не було. б. Дійсно, 10 років тому почалася війна на Донбасі. У Заходу було куча можливостей, Щоб її прекратить, треба було тільки рявкнути. рявкнуть. Потім у них було куча можливостей, щоб не, не случилось всего. Не случилась трагедія Одеси. Не случилось бы специально, абсолютно согласен, захотел бы Запад предотвратить специальную военную операцию, он предотвратил, не случилось бы нарастание напряженности на Ближнем Востоке. Но в каждом из этих поворотных пунктов Запад выбирал решение на обострение. А у меня один вопрос, а мы понимаем, что мы имеем дело, вот мы Россия. Имеем дело с окружением, оно вокруг нас, особенно с Запада, которое состоит из варваров агрессивных, очень невежественных, прям ужасно невежественных, реально не читающих книг, и злобных варваров. Я не говорю, что мы Рим, так? Но они-то точно варвары? Варвары, которые уничтожают все на своем пути все, к чему прикоснулась эта цивилизация варваров, невежд, грязнуль, разложенцев, превратилось в дикое поле. И наша задача, во-первых, остановить продвижение в нашу сторону этого дикого поля, этой разрухи, во-вторых, все-таки начать восстанавливать то, что еще можно спасти. А це ось ще один кремлівський пропагандист Мардан, який із захватом розповідає про своїх іранських друзів і захоплюється тим, як вони нещодавно атакували Ізраїль. А давайте как бы, держати в голове, що Іран є нашим военно политическим союзником. Іран одна з немногих стран, которые прямо поддержали Россию в нашей войне. Поэтому кому мы желаем победу? Ирану ми желаем, конечно же, победу. Мы з нашими. иранскими, ну, не братьями, конечно, но соратниками от слова «Единая рать», «Единое войско». У Израиля есть порядка 200 ядерных боеголовок, а кто сказал, что у этих не хватит мозга их применить? Вообще было бы неплохо, чтобы было сбито несколько американских самолетов. Хотя и израильских тоже, безусловно. Будь ласка, розішліть це відео своїм ізраїльським друзям, бо вони просто мають чути все, що кажуть ось на Росії. А ще іноді на Ростебе... прорывается правда так ось вам тришки из радуньки про реальный стан космической державы когда американцы объявили о том что будет частный космос девяносто третьем году они приняли специальный акт было куплено около 20 лицензий вот сейчас добежала до финиша одна, но через колоссальную активность всех этих частных компаний а у нас вот одна частная компания 20 лет ну как так да. может быть у нас просто не, не нам не давали лицензию Десять лет я ходила за Роскосмос и говорила, дайте нам лицензию на то, чтобы я свои частные деньги вложила в наш космос. Мне говорят, не, Оля, ты нам не нужна, ты нам составишь конкуренцию. Боже мой, какая конкуренция? 200 тысяч человек в этой отрасли, а у нас было пять студентов э, Бауманки. И все равно. Вы понимаете, это же нонсенс. А что касается спутников, у нас может быть по количеству спутников э, мы много чего запускаем, у нас написано что-то там, у нас спутников, предоставляющих качественную информацию, которую можно использовать в ну, необходимых за У нас их просто нет. Друзья, на этом все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, обов'язково оставьте ваши комментарии и ждите на следующий выпуск.